Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что выбираете быть со мной, за вашу невероятную и теплую поддержку, за ваше участие, за ваши донаты. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Письмо судьбы. Давайте узнаем, что задумала судьба для вас. Загадайте, пожалуйста, на себя, и пусть нужная информация вас найдет. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Итак, письмо судьбы. Что же в нем для вас написано? Что судьба вам пишет в своем письме? Смотрите, вот здесь показан момент, когда люди все вместе, и люди под одной крышей находятся. Скорее всего, у вас с этим проблемы. Либо у вас дома нет, либо так случилось, что вы сейчас не вместе. Да? Семья вынуждена проживать в разных местах. А может быть, вы семья, у которой нет своего угла, да? Нет своего дома, своего жилища, вы у кого-то живете. Либо вы, может быть, вынуждены снимать, арендовать. Да? И так можно прочитать. Показано, что вы все вместе под одной крышей будете. Как бы сейчас ни складывалась обстановка с вами, вокруг вас, но вы все вместе и под одной крышей. Так решила судьба, и так точно будет. Если есть какие-то люди, которые пытаются этому помешать, то судьба этих людей просто выбросит за борт вашей жизни. Да? Никому не удастся это сделать. Здесь показан человек, который на каком-то очень большом троне сидит. Трон гораздо больше, чем сам человек. Но место вам идеально подходит. Либо по уму, по способностям, по таланту вы это место должны обрести. Единственное, что будут какие-то недовольные, либо это какие-то конкуренты, которые будут пытаться вас за ножки с этого трона стащить. Не бойтесь занять должность, не бойтесь быть известным, популярным, не бойтесь ответственности, которая может на вас лечь. Поверьте, хоть трон и выглядит очень большим, но вам в нем будет и хорошо, и комфортно, и это ваше место. И также не бойтесь тех конкурентов, либо критиканов, которые будут рядом с вами. Эти люди просто очень сильно завидуют, поэтому бесятся, поэтому пытаются вас за ноги схватить. Но трон очень высокий, до вас очень тяжело будет дотянуться. Скорее всего, ни у кого не получится дойти до того предела возможностей, который показываете вы. Либо равниться с вами по таланту, по интеллекту. Просто нет таких людей. Нет ни рядом с вами, ни вдалеке от вас. Да? Все гораздо скромнее, намного скромнее, чем вы. Сидеть вам на троне. Да? Какая-то почетная должность, высокий пост. Либо как слава популярность идет. Дальше, мои хорошие, здесь мужчина и женщина постоянно ссорятся, расстаются. Кажется, что их отношения обречены. На самом деле вы притирку проходите, и в этой притирке вы лучше друг друга начинаете понимать. Эта притирка, она рано или поздно закончится, но вы друг от друга никуда не денетесь, потому что вы друг другу по судьбе, вы друг друга любите, вы к друг другу тянетесь, и только с друг другом вы будете счастливыми. Да? Пусть сейчас отношения не очень, либо кажется, что все с меня хватит, я не хочу с ним, я не хочу с ней, но вы все равно будете вместе. Это и есть ваша судьба, причем судьба одна на двоих, быть вместе. Как бы ни ругались, все равно вы друг друга любите. Любовь ваша никуда не девается, она только лишь крепче становится. Дальше судьба говорит, чтобы вы про работу не переживали. Может быть, вы в поиске работы, и работа найдет вас сама.
либо вам будут предлагать, ну, либо так сложатся обстоятельства, да, что вы попадете в нужное время, в нужное место, в нужную организацию. И также, если вы уже работаете, и у вас что-то не получается, либо какое-то вот не очень хорошее отношение, вы прям чувствуете, да, что вам там не рады, то, поверьте, все поменяется. Поменяется, и вы с работой будете, и на работе будете. И то, что хотите, вы точно получите. Достойное отношение, уважение, ну и хорошую зарплату. Да, просто нужно немножечко как подождать, потерпеть, на что-то закрыть глазки. Ну, ваша работа, она вас и кормит, и радость вам приносит. Вот именно так показали. Если вы в поиске, то буквально вот следующий месяц вы уже работаете. Такая информация. Дальше про какую-то женщину судьба говорит. Женщина, которая, ну вот пытается вас сломать, что ли, либо жизнь вам сломать. Но у нее сил не хватит. Судьба говорит, что нет. У нее точно не хватит. Ее попытки, они против нее как-то обернутся. Ну, либо она, не добившись успеха на своем этом черном поприще, да, может быть, какую-то травму получит. Физическую, психологическую, надорвется, да, там денег много потратит. В общем, у нее ничего не получится. Женщину эту не бойтесь, относитесь к ней как к больной. Да, больной на голову, скорее всего. Но вот явно с ней что-то не в порядке. Нет у нее ни права, ни причины к вам плохо относиться. Вы ее не обижали, вы ей ничего плохого не делали. Вот, а все она себе сама придумала и сама себя против вас накрутила. Так, еще судьба вам говорит о каких-то крючках, чтобы вы не попались на какие-то крючки. Здесь как человек, как крючок, да, человек. Для женщины мужчина, для мужчины женщина. Человек такой, знаете, приспособленец, шкурный человек. Человек, который, ну, лестью, допустим, да, красивыми словами может посадить вас на себя, как на крючок, да. Вот влюбиться можете, скорее всего, в этого человека. Человек внутри весь прогнил, там пустота, там труха. И избегайте общения с людьми, которые очень сладко говорят, много комплиментов отпускают. И вот как мед, да, люди как мед. Избегайте таких людей. Такой человек либо уже рядом, либо вот-вот рядом появится. Стремитесь к общению с более серьезными людьми, да, которые по сути, по факту говорят, а не вот это бесконечное ахи-охи, да, медовые речи, да, потому что человек может вас действительно в этом плане обмануть. Дальше показывают мужчину, который за плуг становится. Но это к работе. Пахать — это к работе. Может быть, работа физическая, может быть такая, что человек там, по 12 часов будет работать, да, уставать очень сильно будет. Но эта работа для вас как какой-то толчок, а может быть даже трамплин. То есть сначала вы много и тяжело поработаете, а потом вы вот свои цели достигнете. Либо какую-то хорошую должность займете. Может быть, речь идет об испытательном сроке. Либо речь идет о какой-то одной должности, ну, допустим, там, номинальной должности, либо самое низшее звено. Но вы себя очень красиво и ярко проявите, и вас могут за короткий срок очень высоко так повысить. Да, об этом говорят. Именно для мужчины информация. То есть мужчина за плуг становится. Не отказывайтесь от этого плуга. Себя не жалейте, но себя проявите. Поверьте, вам это все вернется. Вернется именно трамплином. А вот с левой стороны здесь как про женщину пишут. Женщина, которая хочет любви, хочет счастья. Но счастье найти не может. Не может. Может быть, вы несколько раз пробовали, обжигались, да? Как разочаровались, получается. Смотрите, здесь показывают кого-то, кто как будто бы за морем живет. Море, да? Заморский принц. Может, океан, кстати, быть. Любовь свою найдете, получается, с кем-то, кто живет в другой стране, либо иностранец человек. Вот с этим человеком у вас счастье сложится. И еще так показано, что как дни считаются, да, вот отсчет по дням пошел. Может быть, вы уже переписываетесь, познакомились в интернете.
А может быть, отсчет дней до знакомства идет. Да? Но вот знакомство, оно будет. И именно с этим человеком, который живет в другой стране, либо иностранец, вы очень счастливую пару создадите. И семья у вас будет крепкая, и жизнь у вас будет другая, новая. Ну, в общем, поживете, полюбите. Хороший здесь момент показан. Да, возможно, в родном краю невозможно найти того, кто бы вам подошел. Возможно, действительно переезд на новое место, либо общение с иностранцем, действительно это то, что сделает вас счастливой. Да, вот найдете своего человека в другой стране. Дальше. Здесь для мамы показывают, да, мама и ребенок у мамы. Ребенок, возможно, взрослый, а возможно, подросток. Судьба говорит, чтобы вы меньше, наверное, опекались, меньше создавали какие-то тепличные условия, больше занимались собой, своей жизнью. Вы ребенку крылья подрезаете, да? Может быть, у вашего ребенка судьба такая, самостоятельным быть, либо учиться на своих ошибках. Да? Ведь самые лучшие уроки мы получаем именно на своих ошибках, но не на чужих. Вот, не делайте этого, больше занимайтесь собой, больше отдыхайте, релаксируйте, читайте книги, общайтесь с людьми. Но а ребенка оставьте. Он либо она сами знают, что им надо, и сами знают, как к этому прийти. Вы хотите, как, наверное, уберечь от каких-то ошибок, но без этих ошибок не будет опыта, а без опыта не будет нормальной, полноценной жизни. Вот именно так показано. Еще судьба говорит, чтобы вы не боялись. Не могу сказать, чего, вы все слишком разные. Подумайте о своих страхах. Чего вы боитесь в сегодняшнем дне? Что является для вас ужасом? Чего не хотите, либо чего опасаетесь? Судьба говорит, что плохого не будет. То, чего вы так сильно боитесь, с вами точно не произойдет. Ну и с вашими близкими не произойдет. Эти страхи, как, знаете, лукавый на вас насылает. Ну, либо какой-то плохой человек, да, вам это все рассказывает, запугивая, да, чтобы вы меньше улыбались и больше грустили. Не надо бояться, плохого тут точно не будет. И еще судьба вас предупреждает о каком-то событии, когда с людей будут сняты все маски. Событие произойдет. И в свете этого события люди потеряют свои маски. С правой стороны не могу сказать, что конкретно здесь будет происходить, но что-то такое яркое, громкое, что заставит всех людей снять маски. Так, еще про какой-то документ показано. Документ. Там ждать надо, либо должно время какое-то пройти, чтобы этот документ получить. Либо вам долго ждать его придется, но вы его точно получите. Этот документ будет у вас в руках. Не знаю, что за документ. Какой-то, наверное, важный для вас. Но вот именно ждать надо. Ждать, и время должно пройти. Может быть, вы там решили, что туда-сюда сейчас все сделаю. Нет, какой-то документ вам придется ждать. Может быть, самый важный вам придется ждать. Но он будет вашим, он будет у вас. Еще для замужней женщины показывают ситуацию соблазна. Да, какой-то мужчина может вас соблазнять, либо вы на какого-то мужчину соблазнитесь. И судьба говорит, что вам не стоит разрушать семью, иначе вы жалеть можете об этом, либо сами себя не сможете простить. Вот. И тот, кто вас соблазняет, либо тот, на кого вы соблазнитесь, не тот человек, который счастье вам подарит. Да, может быть, там смазливая мордашка, либо дамский угодник. Но при этом для жизни человек прям совершенно не приспособлен, не подготовлен и очень похож на взрослого ребенка. Вот. Не надо на него соблазняться, оно того не стоит. Это не тот человек. Вы лучше поработаете над тем, чтобы вернуть романтику, огонь в ваши отношения с мужем. Вот это будет правильно. То есть теоретически вы все можете изменить. Но какова цена и какие последствия? Да? Думайте наперед.
Так, еще речь о какой-то покупке идет. Покупка, приобретение. Как что-то купить, приобрести. Судьба говорит, что не сейчас, но это возможно, либо это точно случится. У кого-то так, у кого-то так. Вы еще, может быть, будете думать, выбирать себе варианты. А возможно, вы уже четко на что-то нацелились. Судьба говорит, что да, это возможно чуть попозже. Но вот именно покупка мне идет за большие деньги. Ну, либо покупка, которая много денег стоит, которых сейчас, например, у вас нет. Я еще показываю человека, с кем у вас такие прям натянутые отношения, да, не очень хорошие. И вы никак с этим человеком не можете распрощаться, да, прекратить общение, встречи, да, вот как-то судьба вас вместе переплела в нить судьбы, и вы такие, блин, ну как так, да? Не хочу видеть этого человека, почему я должна общаться с этим человеком? Но у этого человека какая-то особая миссия в вашей жизни. То ли помочь вам, то ли защитить. И хоть сейчас это кажется невозможным, либо маловероятным, поверьте, человек сделает свое дело, выполнит свою миссию, потом уже уйдет из вашей жизни. Но вот мне идет защищать вас, либо для вас что-то делать. Опять же, все может поменяться в любой момент. Сейчас вы не общаетесь, не дружите, либо наоборот ругаетесь, да, а буквально завтра-послезавтра этот человек вам жизнь спасет. Понимаете, так может даже поменяться. Ну, конечно, про жизнь это я там погорячилась таким примером, но вот мне показано, что защитить, либо что-то для вас грандиозное сделать. Все ведь познается со временем и в процессе, да. Ну, не просто так этот человек в вашей жизни появился. А вы антагонисты, потому что вы оба сильные личности, волевые, с такими прям характерами сильными, поэтому вы друг друга так слабо переносите. Вот. А так вы прям очень похожи. С друг другом очень похожи. Вообще у этого человека, мне кажется, перед вами какой-то кармический долг. Да? Может быть, в прошлом воплощении вы этого человека спасли, в этом он вас, либо она вас спасет. Вот как-то так мне идет. Долг, да, точно, долг этот человек вам должен выплатить. А вот здесь судьба вам обещает показать слезы ваших врагов, либо тех, кто вас обидел. Возможно, вы уже в это не верите, либо вы постоянно об этом думаете, да как же так, да, почему там эти враги здравствуют, процветают, а у меня наоборот все так плохо в жизни, ну почему такая несправедливость. Но вот здесь явно показано, что судьба вам прям как окно откроет, да, либо эту ширму уберет, и вы увидите, что ваши недоброжелатели, враги, либо обидевшие вас люди тоже плачут. Да, либо им тоже там достанется, за вас достанется, бумеранг долетит. Именно такую картинку показали. Вот здесь судьба говорит, что вам нужно готовиться к каким-то сюрпризам. Вот явно будут сюрпризы у судьбы для вас. И вы должны их не бояться, а с радостью принимать. Здесь как не один такой сюрприз, а как несколько, либо череда сюрпризов. То есть не бойся, все под контролем. Надо это принимать, но нельзя от этого отказываться. То есть что-то вас еще ждет. Причем, кстати, в ближайшем времени. Дальше судьба говорит вам, что не стоит отказываться от личного счастья. Мужчина и женщина одинаково. Не стоит отказываться, не стоит себя лишать личного счастья. Опять же, может быть, вы решили посвятить свою жизнь детям, внукам. Да, может быть, там любимому делу решили жизнь посвятить. Но это вы погорячились, либо слишком рано вы так решили. Да? Вам еще личное счастье уготовлено. Кстати, у кого-то прям идет брак, причем вот как и официальный, так и религиозный. То есть там гулять будут все. Да? Очень красивая свадьба. Все будет, может быть, там по традициям сделано. Да? Вот как большой праздник. Так молодые даже не женятся, как вы будете жениться, либо выходить замуж. Да? Вот какой-то праздник идет. Так, и здесь у меня какой-то человек прям один в мире. Но никого нет. Там, может, родственники все уже ушли в мир иной. А может быть, так случилось, да, что вы один остались. И вы очень сильно переживаете из-за этого. Конечно, быть одному очень плохо. Но судьба говорит, что у вас какие-то родные люди появятся. Может быть, семья найдется. Да?
А может быть, вы с кем-то так подружитесь, что прям родными станете. А может быть, у вас партнер появится, и у него там огромная дружная семья, и вы органично вольетесь в эту семью. То есть вот кто переживает из-за одиночества, одна вы точно не останетесь. А рядом с вами люди, которые любят вас, кого любите вы, и вы вот прям все вместе делаете. Да? Возможно, даже и жить как-то компактно рядом будете, а может даже одним домом будете проживать. Ну вот родственники мне идет, родственники, родня. Либо найдутся, либо вы их обретете. То есть один человек не останется. Еще судьба говорит о каком-то вашем желании. Желании, от которого вы отказались. От чего вы отказались? Повспоминайте. Скорее всего, решили, что это невозможно, либо этого никогда не будет. А судьба вам обещает, вот именно обещает, что в руках будете свое желание держать, вот чего бы это ни касалось. Даже если это касается обретения собственного жилья, то вы сможете вот его трогать, да, ваше жилье, вашу квартирку, либо домик. То есть в руках будете держать. Вы хороший человек, вы заслужили, чтобы все ваши мечты и все ваши желания исполнялись. Так, мои милые, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.